Эта мысль меня тупо очень сильно радовала. Очень много лет назад я узнал, что можно в интернете сделать сайт, ну и типа с любой точки мира кто-то зайдет и посмотрит на него. Почему я так радовался? Потому что не было интернета в моей юности, молодости, оно только появился, и он был очень дорогой, в нем никто практически не сидел. И поэтому сама мысль, что я там что-то напишу, и это кто-то прочитает там откуда угодно, меня воодушевляла. А сейчас любой человек может залить ролик на YouTube, и это стало просто, тебе не нужны никакие знания, там какие-то сайты, что-то делать. Просто зашел, авторизировался, залил ролик, записал, и с любой точки мира тебя увидят то, что ты сказал. То есть сейчас стало все намного проще, элементарнее, и по сути все то же самое. Единственное, что сейчас людям это дано по дефолту. Ты родился, вот тебе телефон, интернет и все такое. А в моей молодости ничего не было, и все резко так появилось, а теперь любой может просто за пару секунд сделать. Ну, возможно, это и обесценивает то, что вы не заметили, то, что у вас это все есть, и оно как будто бы вам не ценно.